Моргенштерн, откуда, пока не понял. Специально для богатей мюзик, слушайте мои рифы. Рэперы стареют, понимаем, может. Все мы постарели, но не так же, как ты. Говоришь, ты не глуп, ты долбоёб. Все мы давно знаем то, что ты Оксимирон. Понимаю, больно, когда мало нолей. Когда не хватает СПБшных солей. А в чем прикол, типа, что такое качество? Или это прикол это какой-то? Это суть. Это так задумано. 25 бан, понял. Трудно бы жертвы публично изнасилованы. 5-0, сука, 5-0. 5 лет тишины, затем проебанный альбом. Я слышал это все, когда был, как ты, сука, ростом. Красоты тут ноль, тут только банкротство. Ты мой читатель, все читаешь в нашем чате. Бля, послушай войсы, наконец, ну, Окси, ну, пожалуйста. Кладу кумиру, я салупу на могилу. Поверить не могу, а начиналось так красиво. Говно, залупа, пенис, хер, давалка, хуй, Мирон, блядина. Тут оригинал? Да не, ну там нет. Тут не будет. Головка, шлюха, жопа, член, говно, залупа, пенис, хер, хуй, Мирон, блядина. Головка, шлюха, жопа, член, говно, залупа, пенис, хер, хуй, Мирон, блядина. Меня вялым попытался трахнуть. Попутал, мне же не 15 лет. 24. Тысячи подъебок, дядь, их было 2. Ай, ебать, вообще, нахуй. Ты в 22-м году, ты чё, бля, Моргенштерн? Трек за треком, чартов нет, я понимаю боль. Хотя стоп, ты же не знаешь, чё это такое. Мирону нужно дать леща, он никого не трогает. Но порвет любого за лирических героев. Называется грустный тромбон. Да. Да, в этом треке будет больше флоу, чем за всю твою карьеру, сука. Ты увидел здесь на гофа, сбылись твои мечты. Даже ебучий батл рэп, блять, возродил не ты. Мне не обидно от лайнов и прочих хуеты. Но мне больно от того, какие у тебя биты. Интегральная гипербола, ректальной кибернетики. Чё там, скип? Лишь на слабый пол куплетика. Смотри, как это делают короли маркетинга. Не, стоп. Убери бит, короче, и верни потом его. Хоть себе признайся, почему решил ответить мне. Мог бы написать, но ты базаришь в интернетике. Ты выбрал меня, хоть тебя тисит каждый третий. Да? Тебе не обидно, тебе просто нужны рейтинги. What the fuck, раньше было лучше, я согласен, это факт, верни. Мне Мирон на что мечами выпускал. Горгород залупа, ведь я не люблю читать. Я слышал уродство, когда выйдет красота. Ты так смело базаришь, блять, за политику. Тексты без конкретики, проверены юристами. Съебался по-английски, по паспорту, блять, английскому. Ладно, ты не скользкий, меня убила Марка. Меня убила Марка. А тебя не Марка, блядь. Меня мама твоя убила. Все, бля. Сейчас кайф. Пацаны, меня убила Марка. Получше, блядь, вышло. Намного. Марк, привет, это Кира. Пошел нахуй. Вообще охуенно, блядь. Вот это дисик, блядь. Вот это дис. А это чё, блядь? Мне кажется, Оксимирон устарел. В плане сложными текстами. Типа, людям чуть попроще надо. Ибо сложно. Вот я его слушаю, я ебаю вот это вот, я не пойму, куда его там несет. Ну, типа, я тупой сам по себе. Мне что попроще надо. Вот мне вот Моргенштерн ебал, мне понятно было сразу.